Всем привет, с вами снова Гост. Мы играем в игру Stranded Deep. Это выживание после крушения самолета. Вот я на ваших глазах загрузил игру. Так, идет загрузка. Как вы помните, в прошлом выпуске мы достроили стены. Или все, или не все, я не помню. Так. Все построили стены. Да, мы построили все стены. Теперь нам нужно сделать две крыши. Этих у меня две. Этих нужно две. Этих себе. В общем, мне еще нужно много рисов. Так, все, побежим. Ну чё? Ну чё? Это понял, что ли? Ну-ка, давайте срубим ее. Интересно, давай. Странно. Какая-то высокая. О, ну как, ну-ка. Нифига себе. Так. О. Опа. Так. Еще одну, пожалуй, сходим. Так, у нас видно, что все отломалось. Так, все, побежали к нашему домику. Вот он, наш домик хорошенький. Так. Ну. Ой, теперь мне нужно крышам. 2. Ну, в принципе. Да. Там есть что-нибудь? Что по показателям? Он опять же хочет пить. Это получается какой корабль. Еще посмотрим, его там есть или нет. Или это тот корабль. Сейчас мы все узнаем. Да, это тот же корабль. Срубим-ка мы еще одну пальму. Давай. О, вы видели, как она упала? Это просто вот тайм-код. Так. Все, давайте. Сейчас срубим. Так. Это что, потом далеко не ходить. Вот здесь лежит. Так. Еще не крышу. Крыша. Опа. Ух ты, вот он наш домик. И готов, можно сказать. Теперь там говорят, что нужно сделать кровать.
для удобства. И опять же, на ваших глазах покажу вам. Я опять. Так. Крафт. Крафты. Stranded Deep. Смотрим. Рецепты крафта. Мне нужна кровать. Палка 6, 4, палок на юге 4. 6, 6, 4. Так. Здесь, что у вас там было? Все видно? Так. У вас сейчас был черный экран. Так, все. Возвращаемся в игру, опять же. Так, ну все, давайте 6 палок. У меня их, как всегда, только 5. Так. Значит, срубаем. Так, сейчас нам выпадет, мы начнем делать кровать. Куда все полетело-то у нас? 2, 3, 4, 5. Ой. Поэтому, думаю, так донесем. Так. Сейчас нам нужны волокна юки. 4 штуки. Я с собой возьму. Так. Теперь нужно немножко этих добыть. Кокосов. Так. Лимовый лист 4. Лимовые листа только 2. Вот сюда. Камешку тоже. Пожалуйста, пожалуйста, пойдем вот сюда. Давай, давай. Ну что, давай. Так, извините, уронил микрофон. Нажимаем дальше. Так. 2 эти штуки нужно, как они? 2, короче, листы миксы. Нам снова нужно срубить пальму. Ну, что-то я пальму не вижу. Что, все пальмы, что ли, обчистили? Вот это вот мы дали. Ну, хотя бы вот это вот есть. Вот это вот вы дали. Ну что, все пальмы обчистили. Придется потом плыть на другой остров. Не, я все деревья срубил. Что это такое? Так. Да, оп. Супер. 2, 1, 2, 3, 4, 5. 2.
Сейчас я еще раз посмотрю, что нужно. Палка 6 штук. И палка 6 штук. У меня 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 палка. Потом пальмовый лист 4. Раз, два, три, 4. И стоит вот. Это тоже самое. Видите, их тоже должно быть 4. Их нужно 2. А, их тоже нужно 4. Что такое? Бэт не крафтится. А может она вес? А вот она просто. Ой, жалко, жалко. Чё, она здесь не ставится, что ли? Ну чё, правда, что не ставится? Ну ладно, пусть пока здесь побудет. Ну что, вы не можете? А я сплю, что ли? Ладно, еще, в принципе, спать можно. Встаем. Показатели. О, хочется жрать. Блин, я камень взял. Да нам еще кокосов собирать. Так, вот так, вот так. Вот так. А, еще возьмем кокосиков. Блин. Ну, опять. Все показатели возросли. Надо еще за кокосиками немножко. На тебе. На тебе, на тебе. Так, так. Возьмем. Не, ну неужели правда больше пальм не осталось? Придется плавать на другой остров, чтобы взять только одну пальму. Ужас. Это что называю ужас. Спать можно только ночью. Так. Сейчас я, кажется, знаю, что мы еще сделаем. Делаем костер. Что нам нужно для костра? Сейчас вы, наверное, этого не видите. Костер. 5 палок. Понятно, 5 палок, как всегда. И все надо ломать ножом. Так, так. Иди. И ты уйди. Нет. Кажется, знаю. Кажется, знаю. Вот так должно получиться. Блин, 2.
И 4. На 3, 4, 5. А да, вот он. Костер. Я даже знаю, что мы с ним сделаем. Мы сделаем из него кострище. Что же это так? 1, 2, 3, 4. 4. Нужно нам еще 2 камешка. 2 камешка, думаю, найдется. Ну, в принципе, главная цель игры — это построить себе хижинку. Тут никакого прохождения, ничего нету. Так что я не уверен, что буду много снимать. Стик. Только не говорите, что еще и камней нет. Что, дождь, что ли, там? Даже дождь бывает. Но звук какой-то противный. Это гроза. Но мы не сдаемся, мы пойдем снова работать. Так. Снова же. Ищем камешки. Один есть. А нету ни одного. Это другое. Как сделать? Угадайте, что? Кирку. Правильно. В принципе, она... Пока что она, я смотрел, что она в Майнкрафте. Кирка, а здесь... Читы. Даже читы показывают для Stranded Deep. Крафт фиолетов и их рецепты. Уже рецепты. Ну, смотрите. Фундамент. Опора. Стена. Ступеньки. Я же видел эту. Ну ладно. Или где-то я видел, что можно сделать кирку из маленьких, ой, из больших камней копать маленьким. Давайте что ж поищем. Так. Нету. Надо будет потом ждать ночи. Ну. Ладно, всем пока. С вами был Гост. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока.